Перед початком цього відео хочу вас дуже сильно попросити натиснути лайк під цим відео, натиснути кнопку Підписки під цим відео та натиснути на дзвіночок. Це буде більше мотивувати мене знімати відео для вас. Дякую. Всім привіт, видаєте де Я в аеропорту в Берлінському зараз. І куди я відправляюсь на цей раз? Це буде Рим. Повін зустрітися зі своєю подружкою і... Будемо тусити. Гуляю по Дюті Фрі, тут моя слабість. Новий вок британський. Ну ладно, може і не новий. Ні, це новий вок, напевно, Коротше, так. Да, а німецький його. Я тут не бачу вога. Коротше, я вже в Римі. Тут зустрічають мене такі статуї. Зараз буду шукати автобус. Я знаю, де він, чесно кажучи. типу... в розі йду правильно, але я сумніваюся трошки. Перельот був комфортний, але не виспався ні хріна, тому що мені треба було приїхати в аеропорт дуже рано. Ну і це просто треш. Типа я приїхав 10-го. Щось там в 10 вечора, тому що на ранок я б не встиг ніяк доїхати. Ось. Тому що в мене я живу за містом, за Берліном, і мені їхати довго до аеропорту. Коротше, треш. Блять, я не можу знайти автобус. Ось керебічка пойта. Боже, ну тут і дворик, подивіться на це. Вот мой супермаркет какой-то китайский, блядь. Хуйня, а не супермаркет, китайская лапша. Там одна и То есть китайский район какой-то. Тут, блядь, все чунчане какие-то продают, блядь. Какие-то шмотки. Думаю, ничего себе. Я ж в Риме, а не, блядь, в Китае. Короче, нахуй. Я хочу есть, ты, блядь, они мне лапшу эту ебаную. Чем я ее, блядь, сделаю? Сука, где я вам кипяток возьму? На суд туда, что ли? Коротше, йду в другий супермаркет, ну пізде слідала, блять, поблизості ніде нема блядь, ніякого Ой боже, гуляємо. Єбки. Дивіться, які гарні графіці. Так, от мой супермаркет, вроді бы, блядь. Так, перша задача виконана, я купив поїсти. Купив воєнську лазанью, колу і вилки. Короче, я даже загадал, как на итальянский будет дякую. И сказал грация. Я бахую. Так, надо найти теперь лавочку. Проблема на проблеме. Блядь, а тут я пока что их вообще ну, не наблюдал нигде. Абсолютно. короче, такой супер прекраснейший парк. Вы подавите на это. Пальмы. Такая красота. Какие то здания. Ну, короче, сейчас мы еще лавочку найти. Хорошо. Это была бомба. Он еще блять, попугаи какие -то. не попугаи, а просто пташки. Красиво, пиздец. Посмотрите на эти джунгли. Знаешь, что, если бить, не очень укромное Но Не менее хорошее место Чтобы покушать И перебивай меня Птичка Так, сейчас будем пробовать лазанью Я не знаю, кого она смак, И она вообще, возможно Ее надо подготовить чуть-чуть То есть, как бы и треба трошки Короче, этот Разогреть ну я похуй, я хочу, и мне негде ее греть, так что... Цены, кстати, хуйня полная, мне не нравится. Типа, за эту лазанью я отдал четыре с хуем. Сейчас покажу вам чек, сейчас подождите, я распакую и сделаю первый кусь, потому что это вот то пизда. Она еще и не открывается, ты да посмотри на нее. Ну вот так, короче, она выглядит, я не буду полностью открывать. Так, что по чеку? По чеку у меня всего вышло за колу, лазанью и вилки 7.08, наверное, или 7... 7.08. Ну, 7, 7, 7 евро, нахуй, уже в страх. За лазанью. Супермаркета, Нормально? Я считаю, что нет. Как короче, пробуем. Докая, конечно, да, конечно, она сыроватая, да. холодная, просто не знаю. Ну, прикольно. Тихо, без сыра не уже я не люблю. Что, без сыра? Я люблю очень сильно сыр. Короче, які перші впечатлення від Риму? По-перше, тут не чисто взагалі. Тобто тут так же само по чистоті, як і в Берліні. Ну, тут прикольно. То есть есть свои какие-то запахи. Да, но эти пальмы это вообще, блядь, я первый раз в жизни такие огромные пальмы вижу. Ну короче, бомба. Захожу вже я в свои апарты. Вот так вот тут все. Такой лифт маленький, цікавий. Открываешь вот так дверьки. Хоппус. хопс. Блять. Сейчас да выйти. Итак, ребята, быстрый обзор апартов, потому что я уже и в инстаграм снял, и туда, и сюда. Вот такая вот у нас кухня гостевую зону. Вот такие приколы. Стол с очень модерновым стульчиком. Вот такая гостиная. Вот там же картины. Вот тут на картинке на Airbnb лежал вообще-то на секундочку вино. Ну, как бы, блядь, где оно? А еще, короче, кстати, кофемашина должна быть. Я хочу кофе себе. Где оно? Это мое кофе. Вы что, охренели? Вот же ж, блядь, напиздели 10 раз. Вон какой-то есть кофе. Вот тебе и кофе будет. Так, дальше. Переходим сюда. Дальше. Что вам показать? Давайте. такой вот Тузиленд. по такой обычненький, но только типа под мрамор. Бедешечка, туалетичек, душевая. Блять, там кто-то оставил свою Нивею какую-то. Это Спальня Насті. От, але потім вона перейде в мою, бо вона тут буде більше ночувати, типу. вона тут залишається на довший період. от. от, так от. І це моя спальня Огромна. З такими от шкафчиками. Отак от, от все красиво. Ще є балкон, але тут жалізі, типу. Я не знаю, я к все открыть, что с этим всем делать. Блять. Ебать, разобрался я что с этим всем делать. Ого, давайте посмотрим вид какой тут. Нихуя себе, Блядь Ну вот так достаточно. Так, образе. Вот так вот, короче. Ну не этот. Не супер-супер. Крутой. Вот такой вот дворик внизу. Пальмы. Я ну, красивое здание, конечно. Прикольненько, так и своя атмосфера. И вот такая вот плазмочка. И вот такие вот выд с дневным светом. Из моего векна да? надо еще подвисся. А, Знаешь она ну, там, в принципе, тоже самое, потому что она в ту сторону выходит. Вот так вот, короче, не для кофе есть. Кофе машины нет также на Airbnb еще было. Тоже там будет вино. Тут нам предоставлялось. Но это они сделали для кадра и для выебонов. И Коля машина на тоже отдельным кадром стояла. а она тут есть, ее тут нет. Не знаю, было честно говоря. Но похуй. Есть обычная кофе такое. Просто Ой, ну короче, это такая судьба, в принципе. Отка прикольна, але трошки ще і минуше. Короче, що еще. Не знаю, що еще. В принципі, все камін є. І мені дуже цікаво, як він працює. Я вийшов. Ми ввечері з Насті. Його якось підпалим чи що. Ну коротше. 15 -15, я хочу походити по музеям зараз. Короче, потім ми підемо на човник. Зараз ми йдемо по барахолкам. Возможно, ми ще підемо в клуб, якщо там щось є прикольне. А ще фонтани оці, всі достопримічательності, колізеї. Ще пофоткатися треба, я ще фотик взяв. Ну, коротше, планів в куча, лише все успіть. Я ніяк не можу вийти з хати. І то телефони дозаряди, то контент які сняти, то ще щось, то ще щось. Так, да, короче, ну, тянется уже 13 лет здесь. А я еще сижу, вон кофе пью. Все нормально? И я набираю продукты на пикник. Это стопроцентний знак, что надо ебашить пикник. Ну, не пикник, а гриль, короче. Боже, шов. Я не знаю уже який час, Ну как бы уже 6 часов. Анастасия повинна была в идеале быть в 5. Не, уже 7. 7 час пошел уже. уже 18.10. 10 Анастасія, по мене була в 5, то у неї, коротше, очереди були на контролі. То у неї, коротше, этот... то вона нас заблудилась, пропустила свою станцію. То ще щось, коротше, я її вже чекаю, я вже закупи зробив. Єлі-єлі. Це взагалі трэш тупо. Мы ничего сегодня уже не успеем. Я думал, мы завтра пойдем на барахолку. Вот. Ну, я не знаю, что мы успеем за сегодня уже. Похуй. Главное, чтобы классно провели время, это и все. Короче, все так смешно, капец. Туристка, туристка. Даша путешественница, хотите. Ах, то це, ах, то це, ах, то С стороны вышел. Стой. Тупи дерева брокколі. А Настя каже бао баби. Їдемо на барбекю. Боже, ми коротше йдемо жарити барбекю. Ми вже обійшли 128 парків, 128 місць. Це взагалі просто трэш какой-то. Потому що в одному парку ми запутались і зрозуміли, що нам зовсім другий парк. В другому парку ми прийшли туди. У нас не было зажигалки, мы пошли в магазин за зажигал... зажигалкой. Потом, короче, мы поняли, что тоже хуйня дело, потому что там нельзя грилить, и там нету именно гриль -плацов. Потом, короче, мы решили, что надо идти в тот именно парк, где есть гриль-плац. Потому что я нашел именно такой парк, именно где можно грилить. В итоге что? Мы идем туда, но мы туда, блядь, никак не зайдем. Вот так вот. Как ваше впечатление? Расскажите ну, что-нибудь. Что Говорю, как ваше впечатление? Мы идем делать барбекю. Прекрасное впечатление. У нас будет барбекю. Приходили целый день за ним. Будем делать бургеры. Два несчастных бургера. Один мне, другой Настя. Зайчик. Блин, хуево видно? Хорошо, видно. А, Не с чуть, -чуть получше. Там еще один переданный. Их. Их, да их тут куча. Так, сейчас будет скин керб людям, нахуй, девки. Страшно. Так, что мы сначала сделаем? Нам надо сначала уместить. Я буду умываться, а где это будет? пудра. На конце. Я буду умываться энземной пудрой. The Какой The Ordinary? Доктор Сюрикл Какой мне сейчас дать Настя У новый Ты же знаешь? Да, да Короче, у нее вот такие вот Доктор Сюрикл Вот такие вот Доктор Сюрикл Что еще? Корове у есть Доктор Сюрикл, гидрофильное масло Что-то еще Еще куча всяких масочек и мы сейчас будем это все текстировать и что-то там вам показывать Потому что Я дурында, не имею такой хуйни Я хочу это все испробовать а еще я хочу? А что мы будем делать в ваш Вот, что будем делать? А ты будешь энзимкой или чем? Я сначала буду маслом, а потом энзимкой. Ебашь маслом, а я ебашу этим. Я уже uh, второй мокрой рукой. Делаешь ага. пену. Ага. И пеной умываешься, и особенно вот эту вот часть здесь и здесь. Хорошо умываешь. Одного раза достаточно? Да. Хорошо до... пока они не высохнет. Немножко подержишь и смоешь. Я уже умывся. Я уже умывся. Делай пудрай, Уля, Ну да. и своей Настины. И что мне надо теперь? Какие все впечатления? Блядь, вообще даже по ощущениям так прикольно. Мягкая Будто, как... Да, как, как, Блин, она даже так... Как, знаешь, посуда типа как... Да отмыла, и она так хрустит, скрипит. да. Да. Седри, не, она ну не скрипит, но просто такое ощущение, только без скрипа. Прикольно. Поняла. Что дальше? Крем чешу. Не, маску. Выпадают Можно маску сначала, а потом этот гуаша, да? А что ну, ты будешь любить? Где твои тесты? тебе какие мне после масла. А ты сейчас масло нанесла? Да. А зачем ты нанесла? Ну что, масло нравится, потом убираешься маслом. Сначала просто типа, потом... Гидрофильным? Да, а. гидрофильным -а -а. маслом. Я подумала, а А потом его нужно смывать чем-нибудь, либо, либо этим, либо вот этим. У меня, короче, такой момент, сделала ресницы. У глаз нормальный. А этот у меня вот здесь просто в середине такой пучок просто выпал. Высерна такая. Высерна. Ну, Видишь? Здесь так... Чуть-чуть, да, да, заметно, Давай, да. Типа, здесь так, ну, типа, нормально, а здесь прям вот лысый такой глаз. типа, А есть же всякие натуральные, типа, способы, там, анимешные вот эти эффекты. Нет? Ну, я делала... Нарощивание. Было... Да, я делала тоже, типа, у меня было такое, знаешь, типа, лучики такие, типа, натуральненько. Но уже <служие> прошло, блин, больше месяца. Girly girl и girl вайб, девки, вот такие вот разговоры. И уже, пипец. Можно я померю этого чокера? Можно. 2017. Ну что, как я вам? Какие эти фирменные фразы девочек с чокером? Хочу трэшер. Реально, это я мечтаю про трэшер, типа реально. Хочу трэшер. Хочу трэшер. А что еще? Вансы. Вансы. Вансы и Скур, Она так воняет ужасно. Да. Контенный момент. А маску надо через сколько смывать. И какую лучше брать? Мне лучше пробники взять, Чего вот эту с банки тоже можно. Можешь с банки. А что с ней делать? Просто наносить и ждать? Да, наноси и ждать. Но она очень липкая. Она пипец какая липкая, и у тебя все волосы будут липнуть. К ней. Бля, да, да, да. Но она очень классная, она очень хорошо выглядит, мне очень нравится. Уважни, весели! Ура! Да, вырубаем свет. Хозяйка будет пиздеть на нас. Сука, это пидор камин не поставила нам. Да? И, и не... кофеварку. И кофеварку, это вообще, я не знаю. Не человек, а просто зверь. И этот, блядь, не положила как на картинке на Airbnb вино, блядь. Это вообще трэш. Это просто ноль из десяти. И шей ремонт какой-то, не долов. он у Насти вот тут уже полки дёртые какие-то. Блядь, какая-то нахуй я не знаю. Вот тут коты блядь дёрлись. Я люблю плотным шлем наносить. Плотным. Ты попробуй, как тебе понравится. Но она сейчас она очень классно что меня она прям подходит. Блин, ну вместе робить такую хуйню веселейшую. Да. Потому что мне иногда впадло этим всем заниматься, типа... Tipo... А у меня такое дикое желание, uh -huh. знаешь, когда я с кем-то живу, они uh -huh. там встречает, мне так хочется кого-нибудь намазюкать, кого-нибудь помыть чем-нибудь, намазать <ha> какой-нибудь маской, сделать ему какие-нибудь пилинги какие-нибудь, сейчас, не знаю, скрапики, еще что-нибудь, а никто не хочет. Чего? Скажи. Придурки. Угу. Mm -hmm. Уже я сейчас Ой. тебе выребу всю твою банку. <свят> Плотным слоем. Не, ну я стараюсь не сильно плотного. Что она так странно ложится, типа. А ты ее три, она от тепла будет размекаться. А... И потом от холода снова за... застывать. застываться. Ты уже нанес все, блядь, пол-литра нахуй кажется. Короче, мне не надо косметологу, баба. Потому что я, блядь, уже старая пизда. Пропершая. Надо идти до того косметолога, чтобы она мне вставила пиздюлей и сказала, ты идиотка. Твое лицо нужно выкидать в мусорку. Такое лицо попробуй выкинуть, Бута. Правильно. Ну, да, просто. Я иногда типа, и спать ложилась. о Да, иногда. Ты так попал надеть, может, Но такое классное потом, не представляешь. Не знаю, мне после этой зимней пудры и вот этого всего, конечно, прикольно Ощущение, как будто... Мне нравится, когда эта неделя выглядит, типа, она застывала, типа, немножко я ее жду, типа, держу, и мне ну, прям очень приятно. Такие бархатные щеки. Ой, это тоже подсыхает. Да, типа, ну, знаешь, таким холодком тебе будет, да. Друзья, просто посмотрите на эту красоту. Мы сейчас тут будем плавать тоже на лодке. Анастасия боится. Бо она не умеет плавать и боится, что мы что-то пойдем к дну. Ну очень гарные там шиташечки, короче, всякие. Это все бомба. Можно было бы взять хлеб и кормить их с лодки. Да, было бы прикольно. Привем. Боже, на нас стая да, Они атакуют. Что это попугай? Чайка. Смотрите, эти все люди тупо хотят с нами сфоткаться смотрите, вот. Все люди собрались просто и нас фотографируют с Настей. Вот мы стоим, они нас все берут и просто фотографируют. Позируй, позируй. Нормально, я переезжаю в Италию, короче, беру, становлюсь милиционером и беру себе ламборгини. Но это трэш какой-то. Нормально, надо попросить их покатать меня. Пошли попросим покатать нас. Давай сфоткаемся с ними. Ребятуля. я вам трошки забываю подснимать влог, потому что мы тут так спешим вообще. У нас тут споты один за одним. Вау, смотрите, это римские развалины начинаются. Вот там где-то. вот эти, блядь, нахуя эти железки поставили? Что там, блядь? Сделали, блядь. Археология это происходит. А. -а, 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 -а Наш устанний спот на сегодня. Тупо красотень. Вообще бомба.